Всем доброго времени суток! Рады представить вашему вниманию абсолютно новую линейку Climatec термоэлектрических автохолодильников с функцией подогрева. Перед вами 4 модели, отвечающие наиболее популярным запросам автолюбителей. Рассмотрим, что они из себя представляют. Главное их различие между собой – вместимость, то есть объем, который для удобства вынесен в название каждой модели. Например, CB20L вмещает 20 литров. В соответствии с артикулами мы также видим объем остальных моделей – 24 литра, 28 и 45. Таким образом, 3 модели достаточно близки друг к другу по вместимости. Шаг всего в 4 литра, и одна модель значительно превышает остальные по объему. Это заметно невооруженным глазом. Что интересно, разница в объеме между этими моделями не так сильно выражается в их высоте. Они плюс-минус одинаковые по этому показателю. Разница гораздо больше выражена в их ширине, и это позволяет выбрать холодильник не только по принципу какой объемнее, но и по принципу где удобнее разместить в машине. Так, например, самый худенький CB20L может спрятаться под сиденьем в салонах некоторых авто и стать подлокотником между передними креслами, что вряд ли было бы возможно, будь он ниже, но шире. Удобно. В остальном у них много общего. Питание как от домашних 220 вольт, так и от автомобильных 12. Легко доступные органы управления. Эргономичный принцип блокировки. Ручку вперед, холодильник открывается. Ручку назад, и он плотно закрыт и не откроется, даже если случайно опрокинется в машине. Внутри камера абсолютно пуста. Никаких лишних полок и перегородок, которые съедают объем. В других моделях есть перегородки, но они легко убираются. Продукты в наше время продаются в упаковке, дома у всех есть пленка и пакеты. Дополнительно разделять их смысла нет. Теперь к принципу работы. Он основан на принципе Пельтье – изменение температуры у двух разных тесно соприкасающихся проводников. Если через них пропустить электрический ток, то один из них охлаждается, а другой нагревается. При смене полярности нагрев и охлаждение также меняются местами. Элементарная физика. Управляя этим моментом с помощью единственного переключателя, мы получаем не только охлаждение, но при необходимости и подогрев до 65 градусов. Каждая модель будет актуальна не только летом, но весь год. И все-таки подробнее о функции холодильника. Принцип Пельтье основан на охлаждении камеры холодильника относительно температуры окружающего воздуха. Первые 3 модели охлаждают на 18-20 градусов по отношению к окружающей среде. Самая большая, 45-литровая версия, на 20-22 градуса. Вопрос, почему параметры 45-литрового холодильника, пусть немножко, но превосходят параметры остальных братьев по линейке? Потому что здесь уже 2 термоэлектрических мотора, оттого и производительность выше. В общем, независимо от выбора модели, при средней летней температуре в 25-28 градусов Цельсия мы получаем плюс 3, плюс 8 в камере холодильника, что вполне соответствует бытовому холодильнику. Вполне достаточно для тех целей, для которых они предназначены. В то же время надо понимать, что это не компрессорные холодильники, которые шумят, потребляют много электроэнергии и не способны охлаждать без фреона. Классические камеры хороши дома, но плохо переносят тряску, в связи с чем достаточно опасны. Climatec, как яркий представитель термоэлектрических холодильников, абсолютно безопасен. Здесь попросту нечему ломаться, а практически бесшумные моторы выполняют лишь функции циркуляции воздуха, выдавая в конечном счете тот же результат, что и классика. Да, чтобы выйти на рабочую температуру, термоэлектрическим холодильникам требуется больше времени. Около 3 часов, на первый взгляд, достаточно долго. Но не забываем, что по сравнению с аналогичными по объему компрессорными, они практически ничего не весят. Поэтому просто берем их с вечера домой. И пока собираемся, включаем в розетку. Утром складываем продукты и спокойно отправляемся в дорогу. Можно и в машине провести подготовительную часть. Просто учитывать факторы заранее и включить в прикурку до того, как в камеру попадут продукты. Если что-то и брать полезное от домашних холодильников, так это термоизоляцию, рассудил производитель. Как у топовых бытовых камер в линейке Climatec используется пенополиуретан PPU-309M. Это дает существенное преимущество над обычным пенопластом, который применяют многие другие производители. И дело не только в том, что пенопласт внутри стенок быстро ломается от тряски и осыпается. Качественный, не поддающийся деформации материал, благодаря очень низкому коэффициенту теплопроводимости, позволяет сохранить температуру еще 6-8 часов после отключения холодильника от источника питания. Неплохой бонус. Итак, перед нами линейка холодильников без слабых мест. Они практически вечные, потому что нечему ломаться. Они потребляют мало электричества и почти бесшумные, потому что нет классического мотора. Они безопасны, потому что нет фреона. Но при правильном использовании мы получаем характеристики обычного домашнего холодильника. Как и в бытовой камере, заморозка за сутки успеет лишь разморозиться. Остальные продукты
просто доедут охлажденными. Ну а зимой на рыбалке мы достанем домашнюю еду идеальной температуры. Будет горячо, но пальцы не обожжет. Спасибо за внимание, ну а мы будем ждать других новинок от Climatec, надеемся, не менее интересных.